Меня зовут Умют, мне 24 года. У меня прошло беззаботное детство в окружении любящих родителей. В семье я была единственной дочерью, и кроме родителей у меня никого не было. 2 года назад мои родители погибли в автокатастрофе. Я так и не окончила вуз, не устроилась на работу и еле-еле находила силы дальше существовать. У меня в жизни появился молодой человек, изменивший мою жизнь. Он стал причиной двигаться дальше. Я была уверена, что он меня любил. Вскоре мы поженились. Мы начали жить с родителями мужа. В начале семейной жизни у нас все было хорошо. Он заботился обо мне. Последующие годы были худшими в моей жизни. Раскрылась истинная сущность мужа. Он начал меня оскорблять, унижать, а вскоре и бить. Прошло 2 года. Побои продолжались. Я никак не могла забеременеть, и за это я выслушивала самые ужасные слова. Я терпела, ведь мне некуда было идти. Я надеялась, что ребенок изменит отношение мужа и его родителей ко мне. Я сходила к доктору и узнала, что не смогу забеременеть. Этому стали причиной частые побои, которые плохо отражались на моем женском организме. Я была окончательно сломлена. Я боялась обращаться в милицию. Да кому я теперь нужна? Спасибо вам, мама, папа, за подаренную вами жизнь. Но я уже не могу. У меня нет сил дальше жить. Закон Кыргызской Республики номер 63 об охране и защите от семейного насилия. Закон Кыргызской Республики номер 60 об основах государственной гарантии обеспечения гендерного равенства.